Праведу, а ...представители общественных организаций. Ну, день, так сказать, Конституции. День Конституции, который будет Украина независимая отмечать завтра. Наверное, каждый на своей стуле, в стуле, до 20 лет, и не смел. Власть, фактически, которая должна создавать условия она сама устранилась, заводы закрываются, предприниматели не могут платить за плату, то что Поэтому сегодня наша ответственная организация Союз советских офицеров. Я лично поднимать людей, нужно требовать свои права. Если власть не может управлять страной, тогда нужно такую власть просто выгонять. Наша доблестная прокуратура 20 лет уже не действует. А в Калёвинске всегда в любой районную прокуратуру, посмотрите, какие там алкоголические лица. Только одеть наручники сразу очередь выстраиваются. Помочь людям, защитить их права, устраивают шоу, как сегодня. Поэтому нужно всем объединять усилия левым, правым, центристам, кто недоволен вот этими законами, которые навязали нам партия регионов и депутаты большинства нужно добиваться новых выборов, нужно проводить регистрацию. 快去吧